Нет, на YouTube. Ось моя тачка. Отак. Діма чуть-чуть остановився, я за Діму буду. Да. Так, він не мені. Так, куди вони? Так. Дивись. Іде. Я хочу на YouTube запуститься. Так, привіт. Давайте в Бравл Старс. Сбивался нахуй, а? 10 лайков по 2 на YouTube. И все. Что вот? Ну самое. Да. Я видел на телеканал Ютуба. Блин, а? Да, помню. Пацаны, самое сейчас там сказала. Я играю в мото, Депот. А коли можно в школе буду, напишу вам, как играть в Бравл Старс. Это сейчас популярно. Сейчас мы едем подзаправиться чуть-чуть надо. Я купить. Ага, на снежный. Погоде на снежный. О, точно. Возьму автобус. Трактор, МТЗ школы. Но я не хочу, но я буду сейчас взять. Автобус. Самый длинный автобус. Но так, прям задание.
всім раджу грати в Brawl Stars. Ця ігра сама популярна. Тому ще телек робимо. Все очень. Ребята, страшно. Короче, набираем. Что-то самайка. Показать. Не знаю. Главное. Там это... Там... Дивіться мої відоси. Подпишитесь, ребята, на мой канал, Instagram. Сейчас все за работу развожу этих гопников. Ну не гопников, извините. Пассажиров. В мотор депут. Повторяю, так игра называется, если что. Если раньше скачать, заходите в Telegram, на этот сайт заходите, на канал, короче. Там можно сделать. Ну, это сделать. По нормально не можно сделать, но скоро я доразложу всех. Даємо задки.
Сейчас наступит. Сейчас, Дима, бо я не знаю, як отсюда виходить. Ви подивилась на мою сестру. Так, смотрим. Так, сейчас, подожди. Сюда. Можно. Оха, вся появилась. Є камера. Ні, не видно, не дивиться відео. Сейчас. Викликати винцю. Запам'ятати. Запам'ятати. Сюда. Так. Подожди, что? Близко. Это близко. Чего? Сейчас, подождите, что оставили. Вода. Блин, а? Так, можно так вот. YouTube. Да, правильно. Все, Ты бежи! Да ты вообще нахуй, ты что мне не сказала, блядь? все, и пишешь. Давайте сестры ложитесь. Оба. Ну, Аня тоже. Всем пока. Подписывайтесь на мой канал. Всем до завтра.